Видео о том, как поменять направление шторы, не прибегая к подключению пульта и перекалибровке положений. Как это делается? Смотрим, у нас штора закрыта. По факту она открыта. Что нам для этого нужно? Отвертка. Подлезаем. Вот оно, это отверстие. Зажимаем на 10 примерно секунд. Первый, второй, третий сигнал. И отпускаем, и штора дернется. Давайте проверим. 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509. Оп. Раз. И у нас все хорошо теперь. Чтобы вы понимали, да, это штора 11. Здесь также она имеет Mombasa адрес 11. Вот так легко и непринужденно мы можем менять. Причем перекалибровывать ничего не требуется. Это описано в документации. Всем спасибо.